Первое опознавательный признак орфограммы – это безударные гласные в слове. Пюнихер! Пюнихер! Кто говорит? Чем-то сходные между собой. Сначала похож на собаку, свернувшийся кубик. Запахнут попутно, есть и цветов. Глухоморному току конец. Комар ссылку живет. Даже в самых глухих северных лесах можно увидеть черемуху. Там, где не растут вишни и нет хороших садов. Ребята лакомятся ягодами черемухи. А ты Так, Камчатка. Пересели. Ладно. Так, Пюнихин, поменяйся местами с Князевой. Драничникова здесь. Зинькович. Здесь. Пюнихин. Здесь. Садиков. Здесь. Сосновский. Я тут. Сосновский. Ага. Дай дневник. А у меня нет. Ну, значит, на лбу напишу. Пишите. Таким образом, мы можем определить концентрацию электронов на вашей любимой эбонитовой палочке. А как вы знаете, из второго закона Ньютона сила равняется произведению m на g. It's my life and it's